В районном доме культуры в селе Шахазаны прошло собрание клуба садоводов-любителей. О развитии садоводства и цветоводства в республике рассказал ремесленник и мастер прикладного искусства Анатолий Семенов. С его слов, в Пензе было закуплено до 500 кустарников полукарликовых яблонь и груш. Они неприхотливы, дают хороший урожай и пришлись по вкусу жителям республики. Налажено сотрудничество с плодопитомниками Нижегородской области и Чувашии. Одной из диковинных новинок и достижений стало дерево-сад, на котором можно получить до 25 сортов яблок. Сейчас на таких деревьях плодоносят уже 5 сортов. Остальные будут добавлены постепенно. Поздние сорта привиты к поздним, ранние к ранним. Николай Семенов – известный в Чувашии фермер. Селекционер вывел большую коллекцию плодовых деревьев – яблонь, груш, винограда. Он говорит, что для развития садоводства необходима государственная поддержка. С этой целью на мероприятии было озвучено его обращение к главе Чувашской республики Олегу Николаеву и депутату Госдумы Аксакову Анатолию. Никифорова Ирина, руководитель питомника «Алисат», находящегося в Аликовском районе, отметила, что саженцы, выращенные в Чувашской республике, максимально приспособлены к климатическим условиям нашей местности. Да, на самом деле, саженцы, которые выращены у нас, они максимально хорошие, максимально приспособлены к нашим условиям. Плюс еще, кроме этого, мы же все прекрасно понимаем экономические условия, да, что мы отдаем деньги свои отсюда, они уезжают на юг, они и нам пользу не приносят. Им-то да, им как бы, у них там свои выгоды, как бы, да, они свои ищут, а мы должны искать свою. Поэтому продукция выращена вот в наших экологических и климатических условиях, она наиболее к нашей местности приспособлена, и она максимально живучая. Поэтому как бы то, что, допустим, новые сорта мы тоже европейские привозим, потому что селекция все равно в основном не по плодовым, плодовые у нас свои здесь хорошо развиваются, у нас селекция по декоративным, например, больше Европа работает. И мы как бы, да, привозим европейские растения, и мы как бы уже начинаем воспроизводить сами. Естественно, из партии, допустим, привезенных всегда бывает выпад. Допустим, вот привозишь партию, там 100 растений, все равно в первый год выпад есть 20-30%. Он даже не маленький. Допустим, европейские кустарники привозишь тоже. Адаптация, да, проходит. То есть у них и, ну, свой цикл выращивания, они по-другому растения совсем держат у себя. Поэтому как бы это все тоже сказывается. И смена вот этой обстановки экологической, и все сказывается. Поэтому свое местное всегда лучше, чем привезенное откуда-то. Тем более у нас сейчас климатические тоже вещи меняются, условия. У нас даже сейчас можно выращивать спокойно виноград. Это и селекция, и как бы климат немножко меняется. Поэтому очень хороший даже виноград получается в нашей зоне. Анатолий Семенов подчеркнул, что в питомниках и фермерских хозяйствах Чувашии практически не используются яды-химикаты. Также сорта плодовых культур, выращенные на родной земле, обладают более высокой урожайностью, лучше приживаются и достаточно морозостойки. Участники собрания хотят, чтобы наша республика была цветущей, земля славилась плодородием. Все это можно осуществить только совместно. Они попросили глав районных администраций, глав Канаша и Канашского района, главу республики уделять большее внимание развитию плодовых и декоративных садоводств и переработке плодов. Начальник отдела социальной защиты населения города Канаша и Канашского района Эльвира Яковлева рассказала о возможности государственной поддержки отдельным категориям семей в размере 100 тысяч рублей на развитие личного подсобного хозяйства. В прошлом году 4 семьи уже воспользовались данной возможностью. За подробной информацией можно обратиться по телефону 8 835 33 2 24 92. Встреча прошла на высоком уровне. Украсило событие живое выступление ансамбля «Энтешсем» районного дома культуры. Мы решили сегодня собрать садоводов по Канашскому району. Цивильская, Саликова приехала, у нас специалисты. Проводим обучение по садовому делу. Чтобы вот эти мероприятия проводить, нам очень помогает вот районный дом культуры, где Микушина Ольга Сергеевна уже несколько лет работает на этой должности. С ней очень приятно работать. И с удовольствием мы здесь проводим свои соревнования и показываем свои таланты, своих талантов, ну, как по лепнине, скажем.